Изогнутая панель камина энергосберегающей технологии, элегантный, черный, стеклянный, с обогревом, с удобным пультом дистанционного управления. Камин может работать как с обогревом, так и без него. Поэтому независимо от того, какое сейчас время года, вы можете создать уютную атмосферу в своем доме. Этот обогреватель может нагревать помещение площадью до 20 квадратных метров, а регулируемый термостат позволяет регулировать желаемую температуру от 22 до 28 градусов. Настенный не повредит стену, изогнутый дизайн панорамного стекла. Покажите свой отличительный выбор и вкус. Долговечные светодиодные энергосберегающие технологии, очень тихий вентилятор и сенсорная панель, как у смартфона. Электрический камин Interior Flame Relax 48 ГКСК очень продвинутый, модный, красивый и удобный. Он также имеет защиту от перегрева, поэтому он полностью безопасен и прост в использовании. Пульт дистанционного управления имеет 7 кнопок. Не нужно делать лишних движений, чтобы включить устройство. Пока пульт находится под рукой, вы можете управлять в любом месте и в любое время. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.